Вкусного всем! Многие любят крылышки баффало, одно из чудесных изобретений американской кухни. Для многих американцев соус баффало – это прежде всего сырный соус дип, а не томатный, который у нас часто называют баффало. И как часто случается, эксперименты с этим соусом привели к замечательному блюду, которое быстро готовится, мгновенно съедается и долго вспоминаются хозяева, которые это приготовили. С восхищением, конечно понадобится курица филе. Можно с легкостью заменить на уже готовую жареную курицу гриль, к примеру. Мякоть без костей. Сыр чеддер. Можно заменить на любой полутвердый сыр. И для соуса баффало сливки, любой сыр с голубой плесенью. Я люблю рокфор и перечный соус. В идеале табаско. А также немного черного перца горошком и укропа. Для варки филе курицы. Для начала отварим филе, для этого в кипящую воду, обязательно кипящую, мы варим мясо, а не делаем бульон. Кладем филе. Закипело, добавили специи, перец и укроп, а также солим. И варим 20-30 минут. В зависимости от возраста этого самого филе. А затем дадим остыть мясу в отваре еще минут 30. Кстати, этот процесс варки мяса можно пропустить, если у вас уже готовая курица пока мясо остывает, разомнем сыр Рокфор. Натрем чеддер. Как я говорил, можно заменить на полутвердый сыр. Вы ведь знаете, что твердый сыр это сыр пармезан, а полутвердые это те, которые у нас привыкли называть твердыми. Ну в общем огромный выбор для замены, но с чеддером красивее. Он как правило ярко-оранжевый и такой аппетитный цвет сохранится в готовом блюде. Мясо остыло, нарежем небольшими кусочками. Я бы не перекручивал в мясорубке. Во-первых, это дольше, чем нарезать ножом мягкое мясо. Во-вторых, структура волокон сохраняется и, соответственно, сок в них. Теперь сварим соус баффало. В маленькую кастрюльку нальем сливки. Подогреем почти до кипения и добавим сыр рокфор. Варим на самом малом огне минут 5. До полного растворения сыра. И параллельно поставим разогреваться духовку. У нас готовы все компоненты, можно приступать к запеканию. Форму для запекания, которую вы будете подавать на стол, высыпаем мясо. Заливаем соусом. И тщательно перемешиваем. Добавляем перечный соус. Лучше всего табаска. Он не перекрасит белый соус, но придаст остроту. Приятную. Поэтому пробуем на вкус, добавляя соус. Не переборщите. Ставим в духовку при 230 градусах. Пока смесь не закипит и не запузырится. Это минут 10, в зависимости от теплоты духовки. Запузырилась, достаем, посыпаем сыром чеддер или что там у вас. И снова в духовку при той же температуре на 7-10 минут до аппетитной сырной корочки. Подаем в той же форме с хлебом, крекерами и можно порезать овощи пластинками палочками. Стебли сельдерея, морковь. Ими очень удобно зачерпывать массу, ведь дип соус это по сути макательный соус. Это очень вкусно. Когда мы приготовили, все это съели 4 человека за 10 минут, не снимая со съемочной подставки. Не дождались подачи, это безумно вкусно а для большой компании, для хорошей вечеринки вообще супер закуска. А вам спасибо за просмотр, ждем вас на нашем канале, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!